Так, друзья, по поводу, значит, фэшн-шоу для фотографов и видеографов. Значит, будет просьба дизайнерам помочь вещи принести и отнести в парк. Это как бы, если будете помочь с этим, я буду признателен. Многие из них девушки, им тяжело, много вещей. Вещи тяжелые, я могу подержать, постоять за вашими сумками, пока вы сходите, но это для меня важно. Вот. У нас будет несколько журналов, которые будут cover это дело. И если как бы захотите, я познакомлю, представлю этим журналом. Два. Значит, следующий момент. Что еще? Значит, мой совет — написать на бумаге ваш там телефон, email. Информацию, чтобы как бы дизайнеры модели могли себя сфоткать и потом с вами контактировать. По поводу фото, видео, exchange я вяжу это таким образом. То есть я хотел бы какие-то фотки, то есть модели, мне и моделям были фотографии, пусть будут с watermarks, с trademarks, пусть будут маленького размера для social media, но что-то я бы хотел получить. Если кто-то хочет купить полного размера фотографию или без watermarks, это вы имеете право, как фотографы и видеографы, взять себе деньги. За это дело чаржить, сколько вы считаете нужным, и договариваться напрямую. То есть я считаю, что какой-то контент, я не говорю все фотографии, я не говорю часть, что-то одну, две, каждый хочет что-то иметь себе за свое время, за свой труд. Я думаю, что это более-менее справедливые условия. Вот. Дайте знать, если вам это дело подходит. Вот на таких началах. Что я еще не сказал? Зарядите батарейки, свет, как бы большие трайподы не надо приносить, в парке нельзя, это может монопод, там большие тарелки тоже, наверное, не стоит тащить. Это все занимает место, тяжело, не очень мобильно. Так, что я еще хотел сказать? Так. Так. Что еще я не оговорил для фотографов, да? Ну, пожалуй, наверное, все. Звук, можно хороший микрофон взять для звука. Если будет дождь, возьмите зонтик. Как бы следите за своим оборудованием, постарайтесь, чтобы вас не украли, не пропало, не сломалось. Как бы это такое дело важное. Если будут какие-то вопросы, дайте знать. Буду рад ответить. Спасибо.